Предсказуемо достаточно было для меня. Поэтому я очень рада. Среди такого количества стран получить третье место. Это супер. Как вообще ощущение вышло вот, со сцены и, и что? И все. Вышло и все. Все закончилось. Не с облегчением. Очень понравилось выступать. Жалко, что сегодня последний день. Нет, все хорошо было. Нет. Но вы же не видели? Имена. Были выше тебя. А, оцениваю лишь свое волнение, мой главный конкурент всегда, во всех конкурсах и выступлениях. Сегодня я с ним справилась. Ну, все, и раку, чего и удалось тебя, э, Я думаю, нужно у них спросить. Но ну, ты же как музыкант можешь оценить их? А, ну, опять же, я думаю, стоит это у них спросить. Они ответят на этот вопрос. Ты готова ты вдруг взять участие в Евробатчине после того, что ты пережила тут? Я думаю, зачем второй раз брать участие в Евровидении? Это классно только один раз. Ну, не знаю. Вот Дима, ездит... Дима Билан показал, что можно взять и другие разучасти по работе. Не знаю, мне, мне кажется, но отборочное это одно дело. А именно сон, сам конкурс Евровидения, я считаю, что это как бы такой прожитый этап. И впереди у нас сольный альбом, очень интересно, много всего, обещаю. Ну, я думаю, чисто психологически, подсознательно, потому что вообще уже же некуда отступать. Последний раз. И мне, честно говоря, было сегодня даже грустно, что вот один раз последний остался, потому что очень классная сцена, обалденно нас принимали. Самый мой любимый момент шоу сегодня был, это выход с флагами. Вам признаюсь честно. Почему? Я себя чувствовала золушкой на балу, потому что мы стояли все в большом коридоре, ожидали, когда нас выпустят в зал. И слышно было, что люди в зале скандируют, кричат, играет музыка, и открываются двери, и все эти крики, эти люди, эти огни, красивенные лампы, невероятный поток энергии на тебя. Ну, реально, как на бал попал, только на современный. Слава, ты музыкант, не политик, но все-таки, как ты оцениваешь один бал от России? что обсуждают сейчас все. Да, да, так готов, Ну, Бог им судья. Они сделали то, что считали нужным. Никак, никак не оцениваю. Они сделали каждый человек, артист, страна поступает так, как считает нужным. Это конкурс всего лишь. А ты уже нет? еще не успела. С вами стою здесь. А <laughs> да, я думаю, если я ее увижу, конечно. А какие, может быть, планируются какие-то дуэты? А, поныло, здесь, что пока пока не планируем возможно очень много есть предложений сейчас это от... очень много сейчас есть предложений от западных как их господи менеджеров вот, от западных менеджеров, звукозаписывающих компаний, лейблов очень много. Думаю, что и дуэтные будут предложения, но у меня сейчас самая большая цель – это закончить альбом в студии, над которым мы с Мишей Некрасовым работаем более двух с половиной лет. И участие над работой, над этим альбомом принимают музыканты из Америки, Австралии, стран бывшего СНГ, Казахстана, Европы. Это будет очень интересная музыка. Украины, что Круто. Что Ты Конечно, потому что я знаю, что в Швеции есть даже фан-клуб украинский, и они приезжали поддержать меня и на полуфинал и сегодня на финал. С мамой уже говорила? Нет, нет, еще не успела, друзья. Первым делом работа, первым делом вы, мои дорогие журналисты, потому что хочется поделиться с вами этими эмоциями. Еще ни с кем не общалась. <рес> Спасибо большое. А що не співаємо? Давайте заспіваємо Ще не вмерла Україны.